Привет. Снится мне сон, что я прихожу к тебе и говорю, а как ты убираешь картошку? Вот летаешь убирать картошку на вертолете. Вот скажи, сколько это стоит, как ты там связалась, как там что? А у тебя вроде в доме так, ну как так, как вроде м, света нету, но это день, света нету, и такое хмурое какое-то там, хмурый какой-то день, и как-то так не светло. Вот я знаю, ты любишь яркие цвета вокруг себя, вот такое, а то как-то так вот серо и хмуро, и там дочка старшая такая, какая-то одета, юбка на ней короткая, ну не сильно короткая, но такая, ну такая, ну, я не знаю, давно ее так не видела. Вот, никого там детенышей из мужчин вообще не видела. И такой вот, как раньше, как вроде как обстановка такая была, как при бабушке, потому что печка еще вот, ну вот так. И а ты говоришь, ой, это так дорого, так морочливо, там не столько, значит, самому этому летчику, а какое дорогое топливо, и как вот эти взлеты, и да, мне приходится за этой картошкой куда-то летать, ну, в общем, а что делать, у меня никакого выхода нету, а я говорю, ну, сколько это дорого, потому что я вот думаю, я бы очень хотела, чтобы маму там, с мамой на вертолете ее там покатать. Пусть даже это будет очень дорого, но мне хочется ей вот такую вот радость предоставить. Говорю, а куда ж, если вот договориться с этим вертолетом, где, куда идти, да, как с ним связаться, а ты говоришь, да, он будет садиться прямо на огороде, тебя, значит, забирает и полетает. Ой, класс, думаю, мама моя полетает, увидит город почему-то, и ну, там белочка моя, моя белочка, моя белочка, моя. Ой, ой, ты чихаем как. Чих. Что ж такое? Моя зайка, что случилось? Белочка. Чего ж ты там нанюхалась так? Зайка моя. Зайка моя. Ага. Вот, значит, полетает, и все так будет хорошо. Белочка, успокойся, успокойся, тут Золя тебе там рвется. Ага. А потом смотрю, а у тебя на печке лежит картошка вот такая здоровая, ну, картошка, и такая она фиолетовая кожура, не такая, что внутри фиолетовая, а такая вот бордовая картошка внутри. Я говорю, что дай мне, я попробую какую-то картошку, садишь какую-то. Ты говоришь, не, это чужая картошка, я тебе, значит, там потом дам, или ну, что такое, короче, картошки ты мне не дала. Я так иду, и себе улыбаюсь, думаю, что вот, я, значит, маму вот так вот покатаю вокруг. Вот такой вот сон. Ну все.